В уйгурском движении разгорелся спор, помогает ли вера делу освобождению или, наоборот, мешает. Разберемся в этом. Есть мнение, что все эти разговоры о религии — это просто отвлечение от главной цели — от независимости. Но чтобы разобраться, автор этого взгляда предлагает обратиться к истории борьбы за свободу. В 20 веке было две большие попытки обрести независимость, и обе, несмотря на ярких лидеров, провалились. Так почему же? Утверждается, что дело не только во внешних врагах, проблема была внутри. Эту внутреннюю проблему называют бузук-акида, то есть испорченная вера. Вера в традиции, а не в сам Коран. Именно эта испорченная вера, как утверждается, и вызвала внутренний раскол. Она ослабила движение изнутри. То есть есть два пути. Вера предков ведет к расколу, а вера Корана, как считается, к единству. И вот что получалось. Лидеров освобождения их же соратники объявляли неверными. Какое же тут единство? Какое же решение? Согласно этой точке зрения, оно одно — вернуться к Корану, чтобы обрести ясность. Утверждается, что именно это поможет отбросить все споры и, наконец-то, объединиться против общего врага. Ведь, согласно этому взгляду, Коран прямо указывает, кто на самом деле является единственным врагом. И этот враг — Китай. Все становится предельно просто и ясно, никаких полутонов. И тогда вся национальная борьба — это уже не просто политика, это становится высшим религиозным долгом. Получается, что освобождение Родины — это и есть высшая форма поклонения, самый главный национальный долг. Вывод здесь такой. Вера и освобождение неразделимы. Без чистой веры, как утверждается, свобода невозможна. И все это подводит к главному вопросу. Так какой религии следовать? Религии предков или религии Корана? Знаете, внутри уйгурского сообщества сейчас идет очень непростой, но, пожалуй, ключевой спор. И дело тут не в том, надо ли вообще бороться за свободу, с этим все ясно. Вопрос в том, как это делать. И вот в самом центре этой дискуссии оказалась роль ислама. И вот мы подходим к главному вопросу, который многих волнует. А не отвлекают ли все эти разговоры о религии от главной цели, от национального освобождения? Ведь кажется логичным, да? Давайте сосредоточимся на светских идеях, на политике. Но вот автор материала, который мы сегодня разбираем, смотрит на это, скажем так, совсем под другим углом. Его взгляд можно назвать даже провокационным. Давайте пройдем по всей цепочке его рассуждений. Сначала разберемся, почему вообще возник этот спор о вере и политике. Потом заглянем в прошлое, в его ошибки, чтобы понять, кто этот самый внутренний враг, о котором говорит автор. А дальше посмотрим, какое решение он видит в Коране, как это помогает вычислить настоящего противника и в итоге, как все это должно привести к свободе. Итак, первый пункт. Зачем вообще смешивать веру с политикой? Ведь, казалось бы, все просто. Многие в движении говорят: ребята, давайте заниматься национализмом светским, понятным. Религию оставим за скобками. Логично? Вроде бы да, но наш автор с этим в корне не согласен. И вот тут, внимание, начинается самое интересное. Автор выдвигает очень смелый тезис. Он говорит, если мы игнорируем веру, мы игнорируем главную причину всех наших прошлых провалов. По его мнению, именно вот это вот искаженное, неправильное понимание религии снова и снова подрывало борьбу за независимость, причем подрывало изнутри. Чтобы доказать свою мысль, он, конечно, обращается к истории. Это наш второй пункт «Отголоски прошлого». Он, по сути, ставит исторический диагноз, разбирает два, пожалуй, самых драматичных момента в истории сопротивления. Речь идет о двух ключевых восстаниях. Первое — движение Абдухалика Уйгура в 1933 году. Второе — революция Ахмаджана Касими в 1944. Оба раза была надежда, и оба раза все закончилось катастрофой. И автор задается главным вопросом. Почему? Что пошло не так? Давайте посмотрим на первый случай повнимательнее. Трагическая история Абдухалика Уйгура, 1933 год. В чем там была проблема? А корень проблемы, как считает автор, вот в чем. Абдухалика Уйгура просто назвали вероотступником, и все. Если бы народ тогда сплотился вокруг него, этого молодого 32-летнего лидера бы не убили. Получается, что влиятельные силы использовали искаженную веру как оружие, чтобы настроить людей против своего же лидера-модернизатора, и движение было просто обречено. Проходит всего 10 лет, и в 1944 году, к сожалению, история повторяется. Теперь посмотрим на случай Ахмаджана Касими.
И снова та же самая схема. Революция 1944 года забуксовала, потому что ее лидеров тут же окрестили безбожными коммунистами и русскими марионетками. Эта пропаганда сработала. Южные регионы отказались присоединяться к борьбе. То есть, по сути, искаженная вера опять стала тем клином, который расколол нацию изнутри. И вот эти два примера подводят нас прямо к центральной идее автора, к понятию так называемого внутреннего врага. Так что же это такое внутренний враг? Автор дает ему четкое определение – искаженная вера. Это когда вера строится не на осмыслении Корана, а на слепом копировании традиций. И именно она, по его мнению, и рождает все эти внутренние дрязги, отвлекая от настоящей борьбы. Вот здесь очень наглядно видна разница. С одной стороны, искаженная вера. Она заставляет слепо следовать за предками, из-за нее повсюду мерещатся враги, и она ведет к гибели героев. А с другой — то, что автор называет коранической верой. Она, наоборот, требует думать, анализировать, она помогает четко увидеть одного, внешнего врага и работает на объединение наций. Ну хорошо, а в чем же тогда решение? Автор предлагает вернуться к первоисточнику, и это наш 4-й пункт — Коран как руководство к действию. Автор прямо говорит, мы должны вернуться к Корану. Он не просит нас повсюду искать врагов. Эта цитата, по-моему, очень точно передает его мысль. Священный текст — это инструмент, чтобы обрести ясность и единство, а не чтобы сеять рознь. И вот это, пожалуй, ключевой поворот в его логике. Возвращение к Корану — это не уход в теологию, не отвлечение от борьбы. Наоборот, это стратегическая необходимость. Это политический шаг, который нужен, чтобы наконец-то достичь национального единства. Двигаемся дальше, к 5-му пункту. Как именно такой подход помогает, наконец, увидеть истинного противника? Как он дает ту самую стратегическую ясность? Ну, смотрите. Искаженная вера, по мнению автора, создает целый пантеон мнимых врагов. Врагом становится Запад, врагами становятся другие мусульмане, врагами становятся свои же светские националисты. Вся энергия уходит на эту внутреннюю войну, а фокус полностью теряется. А вот правильное, осмысленное чтение Корана, как он утверждает, убирает весь этот туман войны и четко указывает только на одного противника. Одного. Единственного. И вся та колоссальная энергия, что раньше тратилась на внутренние споры, теперь может быть направлена в одну точку. И этим единственным врагом автор без обиняков называет Китай. А все остальные конфликты, с этой точки зрения, это просто трагическая потеря времени и сил, отвлечение от главной экзистенциальной борьбы — борьбы за выживание нации. И мы подходим к финалу, к последнему пункту — вера как путь. И это, по сути, новое определение того, что значит служить и поклоняться. Вся суть аргументации автора, по-моему, сводится вот к этой мощной фразе. Нет более великого поклонения и нет более высокого национального долга, чем освобождение Родины. Другими словами, сама борьба за свободу и есть высшее проявление веры. И в конечном итоге весь этот внутренний уйгурский спор выводит нас на очень большой универсальный вопрос, который актуален для любого освободительного движения в мире. А что на самом деле является фундаментом для единства и свободы? И это, конечно, вопрос, на который простого ответа не существует. Приветствую. Сегодня у нас для разбора материал, который, мне кажется, затрагивает самый нерв любого освободительного движения. Это расшифровка видео с Ютуба, по сути, очень такой огненный ответ одного представителя уйгурской общины другому. Да. И вопрос там стоит ребром. Именно. Вопрос звучит примерно так. Может, хватит уже этих религиозных споров? Может, пора отложить теологию и просто объединиться ради общей цели, как это делали наши светские герои в прошлом? Классический конфликт вечный. Что важнее, для единства общая кровь или общая вера? И автор этого видео, он ведь не просто защищается от упрека. Нет, он буквально переворачивает всю доску. Да, он идет в атаку. Его тезис звучит почти парадоксально. Он говорит, все наши прошлые поражения – это следствие не религии как таковой, а неправильной религии. И единственный путь к победе, по его мнению, это не отказ от веры, а наоборот ее. Полная перезагрузка, возвращение к истокам. Вот, и наша задача сегодня погрузиться в эту аргументацию,
понять, почему он так считает, и какие, честно говоря, болезненные уроки истории он использует как доказательство? Совершенно верно, потому что перед нами не просто спор двух людей. Это, по сути, столкновение двух стратегий выживания наций. Светский национализм говорит: давайте забудем о разногласиях, наш флаг един. А религиозный ответ, который мы разбираем, говорит что-то вроде «флаг не будет прочным, если он соткан из гнилых нитей». Точно. Сначала нужно починить ткань, то есть веру. И источник настаивает, что это не какая-то ложная дилемма, а единственная реальная проблема, которую надо решить. Хорошо, давайте тогда распаковывать этот главный тезис. Автор не говорит, что ислам — это проблема. Он говорит, что проблема — это испорченный ислам. Он даже использует специальный термин «порочная акида», что можно перевести как «искаженное вероубеждение». Что это значит на практике? На практике, это прямой вызов авторитету традиций. Автор говорит, что прошлые революции провалились не столько из-за внешних врагов, сколько из-за внутренних расколов. А расколы откуда? А вот расколы, по его мнению, были вызваны не самим Кораном, они были вызваны тем, что он называет «верой, унаследованной от отцов». То есть это набор привычек, каких-то суеверий, толкований, которые передавались из поколения в поколение, в итоге заслонили собой первоисточник. То есть это вечный конфликт из серии «мы всегда так делали» и «наши отцы так делали». Да, именно в эту точку он и бьет. Он проводит очень жесткую, очень провокационную параллель с меккскими многобожниками времен пророка Мухаммада. Так. Когда тот принес им новое откровение, какой был их главный аргумент? Мы будем следовать тому, чему следовали наши предки. Понятно. И автор, по сути, говорит своим современникам: смотрите, каждый раз, когда вы отвергаете призыв вернуться к чистому тексту Корана, ссылаясь на традиции, вы повторяете ошибку тех самых людей. Это очень сильный ход. Звучит, да, убедительно. Он как бы говорит: ваша вера — это как старый рецепт, который передавали из уст в уста, и со временем в него добавили кучу лишних ингредиентов. А я предлагаю найти оригинал, поваренную книгу Коран, и приготовить все как надо. Отличная аналогия. Именно так. По его логике, вот эта испорченная вера — это когда слова местных авторитетов становятся важнее прямого текста священной книги. И вот это, как он утверждает, и привело к катастрофическим последствиям в истории его народа. И он переходит к очень конкретным трагическим примерам. Первый пример — это история революционера Абдухалика Уйгура, события 1933 года. В видео говорится, что он был выдающимся лидером, но его предали и казнили. И автор настаивает: его убила не столько вражеская пуля, сколько предательство собственного народа. Как это вообще возможно? Согласно источнику, сработал просто безотказный механизм внутреннего уничтожения. Люди с той самой испорченной верой, как он ее называет, объявили Абдухалика Уйгуру кафиром. Неверным. Неверным отступником от ислама. В том консервативном обществе это был, не юридический, но социальный смертный приговор. Подождите, как можно было так легко очернить человека, который боролся за их же свободу? Он что, призывал к атеизму? В чем была сила этого обвинения? Да нет, конечно. Он был модернистом, писал стихи, выступал за образование для всех. Но его идеи о прогрессии, они показались кому-то слишком радикальными, слишком нетрадиционными. Ярлык «кафир» стал оружием. И идеальным оружием. Это обвинение мгновенно изолировало его от народных масс. Люди перестали видеть в нем национального героя. Они увидели в нем врага веры. И что в итоге? В итоге правитель Шэн Ши Цай, это был, по сути, жестокий милитарист, который контролировал регион при поддержке Советского Союза, смог очень легко с ним расправиться. Врагу даже не пришлось ничего делать. Сообщество само уничтожило своего защитника. Это просто поразительно. Получается, что внутренний раскол, основанный на каких-то религиозных догмах, оказался сильнее внешней угрозы. Да. И самое трагичное, судя по источнику, что они из этого никакого урока не извлекли. Именно. Автор прямо подчеркивает, что эта трагедия – прямое следствие того, что народ не смог отличить своего политического лидера от того образа врага, который ему навязали. И эта неспособность стала для них роковой. И, как вы правильно заметили, история на этом не закончилась. Автор говорит, что буквально через 10 лет нация наступила на те же самые грабли. Речь уже о Второй Восточно-Туркестанской республике 1944 года и ее лидере Ахмеджане Касиме. Автор говорит, это практически зеркальное повторение. Динамика абсолютно та же, но сменился и ярлык.
Если в 1933 году оружием был ярлык «кафир», то в 1944-м, уже в новой геополитической реальности, им стал ярлык «коммунист». И безбожник, да. И безбожник. Движение Касими, которое добилось больших успехов на севере, было очернено в глазах жителей южных, более консервативных районов. Пропаганда, как говорит автор, снова сработала. То есть опять тот же сценарий. Внутренний раскол, обвинения, которые просто парализуют волю к сопротивлению. В первом случае страх перед отступничеством, во втором страх перед коммунизмом. Да. И результат тот же самый – расколотая нация, которая не может действовать как единое целое. Автор подчеркивает, что эта пропаганда о коммунистах привела к тому, что южные районы, по сути, остались в стороне. Оставили революцию без поддержки. Да, без поддержки огромной части народа. С его точки зрения, это еще одно железное доказательство. Доказательство того, как испорченная вера заставляет людей видеть врагов не там, где они есть, а среди своих же. Вместо того, чтобы бороться с оккупантом, они начинают бороться с неправильными мусульманами. И подозрительными коммунистами в своих рядах. Да. И вот тут, мне кажется, автор делает самый мощный свой ход. Он берет все эти сложные внутренние споры, кто правильный, кто неправильный, и просто сметает их с доски. Он утверждает, что если бы люди читали Коран, все эти споры просто исчезли бы. Да, это кульминация его аргументации. В тексте это сказано предельно четко и просто. Наш единственный враг – это Китай. Так просто. Именно. Его логика такова. Все эти внутренние распри, все эти ярлыки, кафир, коммунист – это все дымовая завеса. Отвлечение от главной экзистенциальной угрозы. Это то, что заставляет народ воевать сам с собой, пока настоящий противник укрепляет свои позиции. Получается, с точки зрения автора, Коран – это не какой-то сборник теологических сложностей, а в их конкретной ситуации это политический компас, который дает абсолютно ясное указание. Именно так. Он говорит, перестаньте слушать всех этих интерпретаторов, которые сеют рознь. Откройте книгу сами, и вы увидите, что она призывает к единству перед лицом общего врага. А все остальные враги – иллюзия? Все внутренние враги, которых вы себе придумали или вам подсунули, это иллюзия. Есть только один реальный противник. Это, конечно, очень радикальное упрощение, но в этом и есть его сила. Он предлагает кристальную ясность в ситуации полного хаоса. Но разве жизнь бывает такой простой? Нет ли в этом упрощении опасности? С точки зрения политической стратегии, возможно. Но с точки зрения риторики это гениально. Он же не призывает игнорировать нюансы. Он призывает к временному мораторию, к перемирию на всех внутренних фронтах ради выживания. Пока дом горит, мы должны все вместе тушить пожар. Совершенно верно. Они выясняют, кто неправильно повесил занавески. И вот источником этой объединяющей ясности, по его мнению, может быть только Коран. Хорошо, это очень мощный анализ прошлого. Но ведь это видео — это не просто лекция по истории. Автор явно обращается к своим современникам. Что он им предлагает сегодня? Его призыв к действию прямо вытекает из его анализа. Он призывает современных уйгуров сделать то, чего, по его мнению, не сделали их предки — вернуться к Корану. Для чего? Для фундаментального пересмотра своей веры. И цель этого не просто личное спасение в загробной жизни. Нет. Он прямо заявляет, что это насущная политическая и национальная необходимость. В его риторике борьба за родину становится высшей формой поклонения – ибадатом. То есть политика и религия не просто не мешают друг другу, они сливаются воедино. Освобождение Родины – это религиозный долг, а правильная, очищенная религия – это самый эффективный инструмент для этого. Удивительная синергия, да. Он считает, что только такой подход поможет излечить те самые исторические раны и расколы, которые, по его словам, до сих пор кровоточат в диаспоре. Он говорит, что споры до сих пор идут? Конечно. Он упоминает, что и сегодня не утихают споры о том, какая революция была правильной – 1933 года или 1944. Люди до сих пор делятся на сторонников Абдухалика Уйгура или Ахмаджана Касими. Продолжают битвы своих дедов. Да. Это все равно, что спорить о том, на какой палубе «Титаника» были лучше расставлены шезлонги. И автор предлагает подняться над этими спорами. Именно. Он говорит, что обе революции провалились по одной и той же причине – из-за испорченной веры. Оба лидера стали жертвами одной и той же внутренней болезни общества. А значит, спорить, кто из них был лучше, просто бессмысленно. А что же осмысленно? Осмысленно только одно – вылечить саму болезнь, то есть исправить веру,
вернувшись к ее чистому источнику. Он даже приводит современный пример. Говорит, что некоторые люди сегодня ставят ношение бороды или длину штанов выше, чем независимость Родины. И это, по его мнению, и есть искаженные приоритеты. Ярчайший пример искаженных приоритетов, порожденных неверным, поверхностным пониманием религии. Так что же у нас в итоге, в сухом остатке? Мы имеем очень сильное, провокационное и, конечно, спорное утверждение. Источник, который мы проанализировал, заявляет, что ключ к будущему освобождению лежит не в том, чтобы отодвинуть религию в сторону, А в том, чтобы, наоборот, нырнуть в нее с головой. Заново принять ее, но уже в очищенной, как он считает, коранической интерпретации. Свободной от всех этих исторических предрассудков. которые, по его ранению, и привели к поражениям. Именно. То есть его рецепт — это не политическая реформа, а, по сути, духовная перезагрузка всей нации. Он говорит, перестаньте искать виноватых вовне, пока не разберетесь с вирусом в собственном сознании. Главный враг не снаружи, а внутри, в искаженной вере. Да, Это, конечно, поднимает фундаментальный вопрос для любого народа, который борется за свою идентичность. Что является настоящей основой для единства? Общий этнос, язык, общая история, светская идеология. или, как утверждает этот источник, правильно и единообразно истолкованный священный текст. Автор этого видео дает на этот вопрос однозначный ответ. Для него именно текст — это тот фундамент, на котором только и можно построить успешное движение. Все остальное вторично. И даже опасно. И даже опасно, потому что может стать почвой для новых смертельных расколов. И главный вопрос, который у меня остается после анализа этих материалов, насколько тесно вообще могут и должны быть переплетены религиозное толкование и политическая судьба народа. И что происходит, когда внутри самого сообщества нет и, возможно, никогда и не будет полного согласия о том, что из этого должно стоять на первом месте – нация или вера? Автор предлагает свой рецепт единства, но сам факт его выступления, сам этот спор доказывает, что этот рецепт разделяют далеко не все. Похоже, эта борьба за душу народа будет продолжаться. Сегодня мы разбираем текст, в котором утверждается, что ключ к успеху освободительного движения уйгуров – это возвращение к истинному пониманию Корана. Да, поскольку, как говорит автор, искаженные религиозные взгляды исторически вредили этой борьбе. И меня, знаешь, сразу зацепил один момент, который кажется просто центральным для всего послания. Какой именно? То, как автор говорит о вере. А, это противопоставление? Да, аргумент строится на очень резком, я бы сказал, почти бескомпромиссном противопоставлении истинного ислама Корана и искаженной веры предков. Там еще используется очень сильный термин бузук-акида, то есть порочная вера. Вот, и хотя чувствуется огромная страсть, искренность автора, я вот не мог отделаться от мысли, а не оттолкнет ли это как раз тех людей, до которых он пытается достучаться? Тех, кто вырос, уважая традиции. Именно. Тех, кто уважает традиции своих отцов, дедов. Мне кажется, человек, услышав такое, может просто, закрыться, почувствовать, что его личную веру, веру его семьи, назвали порочной. Я понимаю, да, это очень прямолинейный подход. Но можно предположить, зачем автор это делает. Возможно, он считает, что ситуация настолько критическая, что, полумеры уже не помогут. Нужна шоковая терапия. Именно, что нужно резко встряхнуть людей, заставить их пересмотреть самые основы, даже если это будет больно. В этом ведь есть своя логика. Согласен, отчаянные времена требуют отчаянных мер. И, возможно, цель как раз в том, чтобы спровоцировать, заставить задуматься через вот этот дискомфорт. Угу. Но здесь, мне кажется, есть очень тонкая грань. Одно дело встряхнуть, а другое вызвать такое, рефлекторное отторжение. Когда человек просто перестает слушать, это теряется. Мы не рискуем потерять аудиторию еще до того, как донесем основную мысль. В этом и заключается главный риск. Цель текста ведь объединить людей, а такой язык может, пусть и невольно, привести к обратному. Создать новые линии разделения. Точно. На правильных, кто понял Коран, и неправильных, кто следует порочной вере. А ведь можно предложить совсем другую рамку. Какую? Вместо того, чтобы нападать на веру отцов, можно предложить идею совместного углубления, совместного переосмысления нашего общего наследия в свете Корана. То есть не «вы делали неправильно», а «давайте вместе посмотрим, как сделать лучше». Именно так. Давай просто представим, как это могло бы звучать. Вместо фразы «ваша унаследованная вера порочна» можно сказать иначе. Например? Например,
Каждый из нас получил веру в наследство от наших предков. Мы их безмерно уважаем и любим. Они сохранили ее для нас в тяжелейшие времена. Уже совсем другой тон. Да, и дальше. И наш долг сегодня в условиях геноцида не просто сохранить, но и укрепить это наследие. Давайте вместе вернемся к первоисточнику, к Корану, чтобы убедиться, что наше понимание служит главной цели – выживанию и освобождению. Это полностью меняет эмоциональный фон, обвинение снимается, а на его место приходит общая ответственность и, что важно, уважение к прошлому. Совершенно верно. И это касается и самой лексики. Вот это словосочетание «порочная вера», оно звучит как окончательный диагноз, как приговор. Да, отрезает все пути к диалогу. А можно ведь использовать формулировки, которые, наоборот, открывают пространство для разговора. Например, говорить о традициях, которые, возможно, со временем, под давлением жестоких обстоятельств, несколько отдалили нас от духа Корана. Или даже задать вопрос. Да. Спросить, давайте вместе, как одно целое, проверим, насколько наши сегодняшние практики помогают нам в борьбе или, наоборот, мешают ей с точки зрения Корана. И тогда фокус смещается с людей на идеи. Именно. На идеи и практики, которые можно и нужно анализировать. Это уже не «вы не правы», а «давайте вместе найдем самый правильный путь». Эта мысль о совместном поиске, а не обвинении, кажется мне ключевой. И она особенно важна, когда мы переходим к историческим примерам, которые использует автор. Абдухалик Уйгур, Ахмаджан Касими. Да, это имена, которые вызывают у любого уйгура очень сильный эмоциональный отклик. И автор совершенно справедливо говорит, что народ их не поддержал в полной мере, и это привело к трагедии. Это так. Но у меня возник вопрос, а хватает ли одной этой эмоции, чтобы связать их гибель с главным тезисом о Коране? Ты уловила самую суть. Сейчас эта связь, она держится больше на эмоциях, на интуитивном ощущении правоты автора, а не на доказуемой логике. Мы как бы чувствуем, что он прав, но нам не до конца объясняют, почему. В тексте просто утверждается, если бы народ следовал Корану, он бы их поддержал. Это звучит как аксиома, как данность. Но слушатель, особенно скептически настроенный, может спросить, а почему? Какие именно коранические принципы должны были перевесить, например, антикоммунистическую пропаганду, которую использовали против Касими? Да, вот этого логического мостика как раз и не хватает. Эмоциональный заряд есть, очень мощный, но сам аргумент как будто немного повисает в воздухе. Мы должны просто поверить автору на слово. А ведь этот мостик можно выстроить, и тогда аргумент станет, просто железобетонным. И как? Что, если напрямую связать вот эти исторические провалы с нарушением не просто некой правильной веры, а совершенно конкретных, четко изложенных в Коране принципов? То есть перевести утверждение из категории «мнение» в категорию «анализ». Именно. Анализ фактов на основе первоисточника. Можешь привести пример, как бы это могло выглядеть? Конечно. Вот возьмем историю Абдухалика Уйгура. Можно было бы сказать так. Угу. Коран в суре Аль-Имран в 103-м аяте прямо призывает верующих «крепко держитесь за верфь Аллаха все вместе и не разделяйтесь». Это прямой приказ, не просто пожелание. Точно. А теперь посмотрим на 1933 год. Абдухалик Уйгур призывает нацию к пробуждению, к единству перед лицом врага. Что делают его противники? Прикрываясь религиозными лозунгами, они сеют раскол. Навешивают ярлыки. Да. Они называют его идеи модернистскими, чуждыми исламу, и тем самым прямо нарушают фундаментальное кораническое завеление о единстве. Их действия были не просто ошибкой, они были антикораническими по своей сути. То есть мы не просто говорим, они были неправы, а показываем, в чем именно их действия противоречили тому самому тексту, который они якобы защищали. Именно так. И это работает с любым примером. В случае с Ахмаджаном Касими, которого обвиняли в коммунизме, можно было бы сослаться на аяты о запрете клеветы, о необходимости проверять информацию, о поддержке тех, кто борется за справедливость для своего народа, независимо от ярлыков. И такой подход не просто апеллирует к эмоциям от трагической гибели героев. Нет, он вооружает слушателя конкретным знанием, аналитическим инструментом. Он показывает, что Коран — это не сборник лозунгов, а, скажем так, рабочая инструкция. Нарушение которой приводит к катастрофическим последствиям. Да. Получается, Коран здесь выступает не просто как символ веры.
а как практический инструмент для анализа прошлого, для работы над ошибками. Совершенно верно. И это подводит меня к самому, на мой взгляд, сильному и одновременно самому сложному тезису в этом тексте. Про врага. Да. Автор делает очень смелое и четкое заявление. Наш единственный враг — это Китай, и именно Коран указывает на это. Это невероятно мощный, мобилизирующий призыв. Он отсекает все ненужные споры. Безусловно. Но мне, как слушателю, не хватило объяснения, как именно мы приходим к этому выводу, читая Коран, который был написан 1400 лет назад. Это, пожалуй, самый важный момент для усиления во всем тексте. Потому что без этого объяснения тезис при всей его силе рискует остаться просто лозунгом. А лозунг можно принять на веру, а можно и отвергнуть. Конечно, гораздо мощнее, когда слушатель не просто получает готовый вывод, а понимает методологию, с помощью которой этот вывод был сделан. Когда он может сам мысленно проделать этот путь. И как можно показать эту методологию? Ведь в Коране нет слова «Китай». У меня сразу возникает вопрос, не является ли это слишком вольной трактовкой, попыткой подогнать древний текст под современную геополитику? Это совершенно справедливый и, я бы сказала, ожидаемый вопрос. И ответ на него делает аргумент в разы сильнее. В чем он заключается? Ключевая идея в том, что Коран не дает нам имен собственных. Он не называет врагов по именам наций или государств, потому что они меняются. Логично. Вместо этого он дает нам вечные, неизменные критерии для их идентификации. Он учит нас задавать правильные вопросы. Какие, например? Например, такие. Кто изгоняет вас из ваших домов? Кто посягает на вашу веру? Кто запрещает вам ваш язык? Кто пытается стереть вашу идентичность, само ваше существование как народа? То есть он дает набор признаков? Да. Кто совершает против вас то, что Коран называет величайшей несправедливостью? И вот, предложив эти коранические критерии, автор мог бы сказать: а теперь давайте применим эту вечную систему анализа к нашей реальности, здесь и сейчас. Кто систематически совершает все это против уйгурского народа? И ответ становится единственно возможным и очевидным. Именно. Это нынешний китайский режим. То есть Коран дает нам не ответ, а метод. Не рыбу, а удочку. Идеальное сравнение. И этот метод невероятно силен. Он показывает, что вывод о Китае — это не эмоциональное решение, не политическая конъюнктура, а результат применения объективного, вневременного анализа из священного текста. И более того, этот же метод позволяет логически объяснить, почему концентрация на других врагах — это ошибка. Точно. Можно ведь продолжить мысли. Теперь давайте применим тот же коранический фильтр к другим мировым силам или конфликтам, на которые нас иногда призывают отвлечься. Угу. Совершают ли они против нас геноцид? Пытаются ли они искоренить наш народ? Ответ — нет. Очевидный ответ. Как бы мы к ним ни относились, экзистенциальная угроза нашему существованию исходит только из одного источника. А значит, с точки зрения коранического анализа, распыление сил на второстепенные цели — это стратегическая ошибка. Которая лишь играет на руку главному угнетателю. Да. И это превращает призыв из декларации в работающий аналитический инструмент, который каждый может взять и использовать сам. И это невероятно убедительно. Подводя итог нашему сегодняшнему разговору, мы выделили 3 основных момента, которые могли бы сделать этот сильный текст еще сильнее. Давай их суммируем. Во-первых, мы говорили о тональности, о переходе от, скажем так, конфронтационного языка к инклюзивному призыву к совместному переосмыслению веры. Да, сместить акцент с обвинения на общую ответственность. Во-вторых, мы обсудили, как можно укрепить исторические аргументы. Не просто эмоционально ссылаться на трагедии прошлого, А четко показывать, как эти трагедии стали прямым следствием нарушения конкретных коранических принципов единства, справедливости, запрета на раскол. И, наконец, самый, пожалуй, важный пункт — это превращение сильного лозунга о главном враге в убедительную методологию. Точно, не просто давать готовый ответ, а объяснять, как Коран учит анализировать реальность и определять угрозы. Чтобы слушатель мог сам прийти к этому выводу, сделав его своим глубоким осознанным убеждением. Это действительно очень мощный и нужный текст. Его сила в искреннем страстном желании найти корень проблем и предложить фундаментальное решение. Абсолютно.
И если усилить эти аспекты, инклюзивность, логическую доказательность и вот эту методологическую основу, он может стать еще более убедительным. И что самое главное, по-настоящему объединяющим. Да, для всего народа. Мне было бы очень интересно увидеть, как этот материал будет развиваться дальше. Обязательно присылайте обновленную версию для нашего следующего разбора. Здравствуйте. В эфире «Дискуссия». Сегодня мы обращаемся к одному из самых, пожалуй, болезненных и фундаментальных вопросов, который поднимается в материалах о современном уйгурском движении. А именно, какова роль ислама в борьбе за национальное освобождение? Да, и этот вопрос, он буквально раскалывает умы. Главная дилемма, которую мы сегодня обсуждаем, вот в чем. Является ли возвращение к, скажем так, чистому исламу, основанному на Коране, необходимым условием для освобождения Родины? Или же, наоборот, любой акцент на религиозных вопросах сейчас — это просто опасное отвлечение, которое сеет рознь и ослабляет общее дело? Моя позиция тут довольно четкая. Я буду утверждать, что именно искаженное понимание религии исторически было главной причиной наших поражений. И поэтому духовное очищение, вот это возвращение к первоисточнику, это не просто что-то желательное, а, скажем так, предпосылка для будущей победы. А я считаю, что в момент, когда народу грозит физическое уничтожение и требуется, максимальное национальное единство, затевать теологические споры — это все равно, что, простите, переставлять мебель на тонущем «Титанике». Это опасное отвлечение, которое только играет на руку врагу. Приоритетом должен быть широкий светский национализм. Хорошо, давайте я тогда начну. Для меня все упирается в уроки нашей собственной, очень трагической истории. Если мы просто посмотрим на прошлые попытки обрести независимость, то увидим страшную закономерность. Они проваливались не из-за нехватки героизма. Нет, люди шли на смерть, они жертвовали всем. Причина была глубже, в расколе, который раз за разом провоцировался изнутри на почве, ложных религиозных убеждений. Вот вспомните Абдухалика Уйгура, 1933 год. Поэт, мыслитель, реформатор. Он пытался разбудить нацию. И кто стал его главным противником? Не китайцы напрямую, а консервативные круги внутри нашего же общества, которые, прикрываясь религией отцов, объявили его кафиром, отступником. За что? За то, что он писал о нации, о свободе. В итоге его предали свои же, и он был казнен. Это же наш главный урок. Или возьмем Ахмаджана Касими и его республику в 1944-м. Почему его движение не охватило весь Восточный Туркестан? Да потому что на юге его клеймили коммунистом, безбожником, русским агентом, и снова это делали не китайцы, а наши же люди, чья акида, то есть самая основа веры, была искажена. Они видели врага в просвещенном лидере, а не в оккупанте. Поэтому мой тезис прост. Проблема не в исламе как таковом, а в его суеверной подмене. И призыв вернуться к Корану — это не отвлечение, это стратегическая необходимость, чтобы, наконец, очистить сознание и понять, единственный враг — это Китай, а борьба за освобождение своей земли и есть высшая форма поклонения. В исламе это ибадат, и какое служение может быть важнее? Вот вы знаете, я с вами в корне не согласна. Вы совершенно точно описываете исторические трагедии, это факты, с ними не поспоришь. Но мне кажется, вы делаете прямо противоположный вывод из этих же самых фактов. Главный урок из судеб Абдухалика Уйгура и Ахмаджана Касими — это отчаянная, просто экзистенциальная необходимость единства. Единство любой ценой, перед лицом врага, который только и ждет, чтобы мы вцепились друг другу в глотки. А что предлагаете вы? По сути, новую реформу, а значит новый раскол? Ведь акцент на том, кто правильный мусульманин, а кто следует искаженной религии, это и есть тот самый механизм, который убил наших героев. Обвинения в кафирстве, в безбожии рождаются именно из этой борьбы за теологическую гегемонию. Начинать сегодня новый виток этой борьбы значит добровольно идти по пути саморазрушения. Мы просто откроем внутренние фронты, пока внешний враг будет нас методично уничтожать. Сами герои, которых вы упомянули, они были в первую очередь национальными лидерами. Их целью была независимость уйгурской нации, а не утверждение какой-то одной правильной доктрины. Призыв следовать их примеру — это призыв к светскому, всеобъемлющему национальному единению. Сегодня наша задача — сплотить всех
и глубоко верующих, и умеренно религиозных, и агностиков, и атеистов, всех, кто считает себя уйгуром. А фокус на религиозной чистоте неизбежно оттолкнет огромную часть нашего народа. Я понимаю вашу логику, но она, как мне кажется, несколько поверхностна. Вы говорите «единство», но это же абстракция. Как его достичь на практике? Как вы собираетесь объединиться с теми, чьи искаженные верования заставляют их считать вас врагом? Но давайте будем честны. Народ массово не поднялся на защиту Абдухалика Уйгура именно потому, что пропаганда кафирства сработала. Ахмаджан Касими не получил поддержки Юга, потому что его назвали безбожником. Проблема не в том, что люди не хотели единства. Проблема в том, что их духовные лидеры указали им на ложного врага. Их акида, их вероубеждение было отравлено. И если мы не вылечим эту болезнь, не вернемся к источнику, который ясно говорит, кто друг, а кто враг, то любой призыв к единству останется просто пустым звуком. При первом же испытании история повторится. Хорошо, я вас услышала, но позвольте, а как на практике вы себе представляете это духовное очищение? Кто будет определять, какой ислам чистый, а какой нет? Кто будет этим арбитром? Не создадим ли мы этим самым, новую полицию нравов, которая будет охотиться на ведьм и еще больше нас раскалывать? Вы предлагаете лечить болезнь тем же средством, что ее и вызвало. Ведь именно попытка навязать некое единственно правильное понимание религии и порождает эти обвинения. Урок истории не в том, чтобы всем народам найти некий мифический правильный ислам, а в том, чтобы научиться ставить общие национальные интересы выше любых религиозных разногласий. Единство должно строиться на общей идентичности, на любви к родине, а не на теологическом единомыслии. Его никогда и нигде и не было. Вы немного подменяете понятия. Речь же не идет о создании полиции нравов. Речь идет о просвещении. В материале, который мы обсуждаем, прямо сказано, именно Коран четко указывает, что единственный враг – это Китай. А что делает искаженная суеверная религия? Она заставляет людей искать врагов где угодно. На Западе, среди других мусульман, внутри своего народа. Она заставляет придавать первостепенное значение, второстепенным ритуалам, длине бороды, форме одежды, ставя их выше священной обязанности защищать свою землю. Возвращение к первоисточнику – это не про то, чтобы отсеять неправильных, это про то, чтобы дать всем ясную систему координат, чтобы каждый мусульманин понял, его главный ибадат, его главное поклонение сегодня – это борьба за родину. Вот и все. Это очищает сознание и фокусирует всю энергию веры на реальной цели. С тем, что враг очевиден, никто и не спорит. Но путь к победе над ним лежит через политическое и национальное единство, а не через организацию всенародных религиозных семинаров. Заявление о том, что только мой вариант ислама является правильным, это прямой путь к сектантству. Поймите, движению нужны все. И светский профессор в Париже, который может выступать на международных площадках, и умеренно религиозный бизнесмен в Стамбуле, который финансирует движение, и глубоко верующая женщина в Кашгаре. Попытка заставить их всех принять одну единственную, пусть и самую чистую с вашей точки зрения трактовку Корана, лишь породит ненужное сопротивление. Профессор почувствует себя чужим, бизнесмен испугается радикализма. Мы не можем себе позволить оттолкнуть никого. Наша платформа должна быть максимально широкой. Восточный Туркестан для всех уйгуров. Точка. Но такой подход игнорирует самую суть внутренней мотивации людей. Он слишком, рационален, холоден. В источнике есть одна очень важная деталь. Говорится о глубинном страхе многих людей умереть, не будучи настоящим мусульманином, а лишь слепо следуя религии отцов. Это показывает, что для огромной части нашего народа религиозная идентичность ключева. Она определяет их жизнь, их смерть, их поступки. Игнорировать это значит игнорировать душу народа. Мы не можем просто сказать им «оставьте религию дома, сейчас важна только политика». Это не сработает. Вы предлагаете людям политический лозунг, а им нужен духовный ответ. Вместо этого нужно предложить им подлинную, сильную веру, которая мотивирует на борьбу, а не на пассивность и внутренние дрязги. Это не отвлечение, а наоборот мобилизация самого глубокого, самого мощного ресурса нации. Это очень сильный аргумент,
Да, но есть и другая сторона медали, о которой в том же материале говорится. Там упоминается, что призывы сосредоточиться на родине и нации всем нравятся. Это прямое указание на то, что светская национальная идея имеет широкий универсальный отклик. Она понятна и близка каждому, вне зависимости от его теологических взглядов. Так почему бы не опереться на эту общую для всех платформу? Вместо того, чтобы углубляться в вопросы, которые, как мы уже установили, веками разделяли наш народ, нелогичнее ли строить на том, что всех объединяет? Пусть вера будет личным источником силы для каждого, его диалогом с Богом. А нашим общим делом, нашей общей молитвой должно стать освобождение Восточного Туркестана. Это и есть та единственная точка, в которой могут сойтись все без исключения. Это прагматично, и это, возможно, единственное, что может сработать. Я все-таки убежден, что без прочного духовного фундамента, основанного на истинном понимании Корана, любое национальное движение — это, колос на глиняных ногах. Оно рискует раз за разом наступать на те же грабли. Не исправив первопричину болезни, искаженную веру, которая порождает раскол, мы не сможем добиться исцеления, то есть независимости. Правильная вера ведет к правильным действиям и к подлинному единству. Единству в действии, рожденному из общей духовной ясности. А я все же настаиваю, что в критический для выживания нации момент абсолютным приоритетом должно быть максимальное сплочение всех сил на светской национальной платформе. Теологические дискуссии, какими бы важными они ни казались, в данных условиях являются непозволительной роскошью, ведущей к расколу. Единство во имя Родины должно стоять выше любых доктринальных разногласий. Это прагматическая необходимость для выживания. Мы должны объединить всех, кто готов бороться, а не только тех, кто прошел некий экзамен на правильную веру. Да, наша сегодняшняя беседа, она лишь подчеркивает всю глубину и сложность этого выбора. Очевидно, что путь к освобождению требует глубочайшего осмысления как нашей истории, так и самой сути нашей идентичности. Материалы, которые легли в основу нашего разговора, дают, конечно, богатую пищу для размышления о том, как найти верный баланс между верой, которая дает силы, и борьбой за нацию, которая требует единства всех.